Приветствую вас, друзья. В общем, задние колодки меня достали. Хотел бы обратиться к вам, у кого есть такая проблема на СВ-кроссах. Напишите в комментарии, может на простых вестах, на седанах, там, на просто СВшках есть такая проблема. Вот давайте я вам покажу, что за проблема, что за косяк. Вот вперед мы движемся, нажимая на тормоз без проблем. Теперь давайте попробуем назад. Раньше считай, практически сновья, тысячи, наверное, после 5, назад сдаешь, и был небольшой гул, вообще даже не нажимая на тормоз. Сейчас он в редких случаях присутствует, но он тоже так странно, то есть, то нету. Но на данный момент, сейчас скажу, сколько у меня пробег, 20 966, 21 тысяча, вот. Вроде как назад сдаешь, этого гула нет. Но чуть немножко нажимаешь на педаль тормоза, это кошмар. Сейчас я вам покажу, послушайте. Слышите? Ну это просто жопа, это реальная жопа, это реальный косяк. Давайте еще раз. У нас тут оттепель в Орске. +1, -1. К вечеру все замерзает. И вот эти колдаи, поняли, да? И вот поэтому вот так вот. Сейчас еще раз вам покажу. Вот сейчас нету. Вот он то есть, то нету. Это какой-то кошмар, блин. Давайте попробуем. Так, никого бы не знаю. Ну, вот сейчас на данный момент нету. Вот странно. Реально странно. Вот назад сдаешь, притормаживаешь, что сейчас не было. А вот первый раз был. И в основном он всегда присутствует. Ну, давайте прокатимся. Вперед. Может, сейчас он людей бы не подавить. Да что же вы метитесь? Вот, слышите? Назад сдаю, чуть притормаживаю, вот этот звук. Как-то подъехал по московской там КБшке, там сервис, назад сдаю, и вот этот звук, мужики стоят с сервиса. Это Лада, это Лада. Я говорю, нифига подобного, просто нужно колодки поменять. Но, ребят, жду, наверное, до 30-ки докатают, там, там солидный кусмяра остался вот этого покрытия. Мне жалко просто, жлоба давит, да, потому что колодки не дешевые, в среднем. Я смотрел у поставщиков, наверное, от 500, от 400 рублей. И, до 1500. Различные, там очень много аналогов, очень много аналогов. Здесь вроде стоят ТРВ. ТРВшки стоят в районе, по-моему, у моих поставщиков 1000, но это значит будет в магазине где-то 1200-1400. Вот, давайте послушаем, все-таки проехались. Вот сейчас нету. Это странная история. Он то есть, то нету. Сзади пассажиры садятся, назад сдаешь, и вот этот звук, да, они пугаются. Я говорю, да не пугайтесь, доедем все. Неприятно, конечно. Это смех смехом, но это неприятно, реально неприятно. Это реальный косяк АвтоВАЗа. А косяк в чем? Что просто они заказали дешевые комплектующие. Вот и все. Вроде, вот видите, сейчас назад сдаешь, нету. Нету. Хотел показать вам, первый раз тронулись, есть, второй раз нету. Сейчас отключимся немножко, и я как постою маленько, может им надо отогреться или что еще. Вот. И этот звук вам еще покажу. Давайте попробуем все-таки назад сдать. Нету. Вот сейчас на данный момент нету, но нету сейчас. Нету сейчас звука назад. Вот мне вот это тоже странная штука, да? Он то есть, а то его нет. Странность какая. В общем, ребят, пишите в комментариях, у кого этот звук присутствует.
Ну, думаю, до 30-ки догоню, до 30-ки, и буду менять колодки. Не знаю, на какие буду смотреть, какие лучше. Вообще, я на Brembo, короче, смотрел Brembo. Стоимость, ну, там в районе 1,5, да. На данный момент сейчас их нет. Ну и на данный момент я не собирался их менять. Но звук очень неприятный. Кто с такой проблемой столкнулся, пишите в комментариях, подсказывайте. Буду рад. Всем пока.